так? Висковый, висковый стан. Так. На въезды, мы въезжаем или выезжаем? На территории а? військовой блокпост. Я вам, если вам нужны документы, я вам сейчас все их там приедете, будь ласка, до белых косточки. ваше, пожалуйста. Так. так. Остапович Олена Викторовна. Дисней до 0, 6, 0, 29. Так, номер 1, 0, 1, 9, 8, 3, Есть. Елена, ну вот за... Да, все зафиксируем. Какие вы документы? документы? Ну, не, нет, пост..., э, постан... 14.55. Почитайте. почитайте. так я читал, на въезд или выезд. там, де чітко вказано чотирнадцять після п'ять на в'їзд і виїзд і ще постанова кабінету міністрів 14.56, там де вказано і чітко написано, що на блокпосту поліцейський має право перевірити документи у водія, а також віших па пасажирів перевірити згідно статті 34. Так я ж вам спрашиваю, що таке блокпост? Якщо вам потрібні документи на блокпост, от ви зараз знаходитесь, я вам можу их надати. Блокпост? Вам потрібні а? документи? Документи? Ви уполноважены? А? у вас є наказ коменданта? Звичайно. Все є? Ну а постанова 1455, а. как? А. как это? блокпост? Що це таке блокпост? У нас блокпости були законні, знаєте, коли було АТО. Ну дивіться, тут визначена територія військової адміністрації. На Кременчуге?

А в Кременчаге, ну какой здесь блокпост и так дальше? Да, эту территорию не обозначала. Территорию, где вы сейчас заехали, и, тем более знак 3.41, э, это обозначает ну, визитковую администрацию. Вам... Знак устанавливается на, на, каком, да, на какой высоте? До, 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 до. На какой высоте знак устанавливается? Ну, у, вас, у вас он установлен... Чий... Нет, так вы можете ее втрое положить, но это, это незаконный так, знак. Ну да, так, а я, я вам говорю, задаю, высота должна быть 2,20. Допов... Я вас раз питаю. вам документы на доктор? Mm? посвящение, Нет, я же надаю документы только, только на, на какой-то подставе. Если я что-то нарушил по, 30, буду, по 35 30 даю, статье, только по 35. -й. Частина 7. И что? вы ну, заехали на... Частина сьома, ну, скажите. Визначена ділянка, де е, э, уповноважений орган, э, ну, можна там виїжджати, заїжджати. Давайте, відкривайте, читайте. Я вам прочитаю. Нельзя просто так останавливать людей. Не Нельзя. Так, я не вам не запрещаю присягу. нарушать закон. Вы ж присягу давали кому? Народу України. Так? Не ну, от ви Так ви дозволяєте мене захищати. Ви документи не надо не надо на Що я должен вам надавати я просто кажу, так документ? вам надам документи, що це дійсно блокпост, вам тоже не потрібно. Що ж вам тоді потрібно? Читайте 35 частину сьомо. Конечно. 35. Якщо уповноважений орган, обмежив рух. Державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Показуйте. документы? Конечно, что обмежение ну, руху. Всего требовало починать. Давайте, подъезжаем. Я а тут то... стою. Вы меня тут остановили? Ну, добре, сидите. Зараз я на вам. А где печать? Печать где? Там ничего не видно. Ну, вам не видно. Ну, ну, и там же не видно печать. Да, а нет. То... -то не Давайте почитаем, ну, что, что? вы... Можно, не? Я, я не... не С метою Порядкование механизма, проверки документов, все. В случае Статусів які вчинили правопорушення або буває. Які вчинили правопорушення? Які вчинили правопорушення? Ні, ви не вчинили правопорушення? Ну, що, це, їх заїхали на куди? територію і... На яку? На кокую? Визначено блокпост. Стоп-контроль, бачите? Так стоп-контроль, це не блокпост. Стоп-контроль у вас неправильно, неправильно установлен. Поэтому вообще стоп-контроль не касается права территории Полтавской области, отсылаю на вашу адресу. Наказ команданта Полтавского области территориальной громады, прозначенной полномочия. Так а где именно указано, что вот это? Сейчас? А где именно, что вот этот участок и где вы вписаны? Да? А вы все туда вписались? Не так, нет, нет, так нет, не бывает. Не могу, не могу, не нет, так один человек вписывается. Нет, ну, один вписывается. Нет, нет, а нет. один уполноваженная особа должна быть здесь нет, стоять. А вы всех писали. Нет, это все незаконно. Это капец. Почему для нас? Это закон Украины. Слушай, ну, у меня есть адвокат, у меня все есть. Я уже, я уже прожженный этим. У меня уже есть и в ТикТоке много видосиков. Да, полно. Так что я езжу. Я не, не висково забавязанный, так что я езжу везде. Так что, а то вы повписывали всех. Можете, можете всех вписать туда и всю Украину, всех полицейских. Да, вы, вам все хорошего дня. Будьте здоровы. Не, вы не будете проверять, потому что у вас ну, ну незаконно. Если я нарушил, там же, там же написано, нарушил, печаль. Печать не видно, подписывали всех, нет, так не бывает. Знак, знак стоит неправильно. Так что, смотрите, сколько, сколько нарушений заметил. Я понимаю, но он стоит неправильно. Не, но ну я на знак остановился, остановился. Нет так не бывает. Только я же надаю документы, ну по закону. Давайте же по закону. Вы же представник закону. Так что мне еще ехать надо. До, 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 домку. Вот зачем иметь час? Не, я просто поеду и все. Зачем мои проверять документы, если просто, просто так останавливать людей нельзя проверять? А вы там документы? Какие документы? Ну, у вас можна бути що э, небудь що саме такий автомобіль, там перевозять зброю. Да, да. Ну, у вас орієнтування кік бути, ну, ви ж э, транспортний засіб э, зупиняєте, а не мене. З документами не все гаразд. Якщо водій не надає на вимогу. Ні, мене все гаразд з документами. Ви в мене все гаразд з документами і я я ружав по всій Україні їжі, поэтому ми, ми все гаразд. Он є номера автомобіля. все в порядку. В порядку. Не надает документы, значит, есть какие-то подставы. Нет, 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 так и за... можливо, только можли можно законно э, надавать документы. Водителей. Не, не, не. <laughs> не, не абсолютно. Это вы так думаете не. все. И вы много чего думаете. Думаете, что это не законно. Я вам документы надала, на по вашей вере. Ну, это по закону, да. А зачем останавливать транспортные средства просто так? Ну, что просто так? Ну нельзя, просто так, без подставы. Ценный блокпост. Ценный блокпост. Я, я вам сказал, постановка 1455. Что такое блокпост? И то, что вы все туда подписывались, поэтому... И, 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 и печати... И печати нету. Это не печать, нет. То, да, ей уже там 300 лет, может, она уже вытерлась, но это же не означает, что это печать. Там... Не, у меня все в порядке. А зачем? Просто вам так хочется? но вам так сказали, значит, ну, а на меня это не действует. Потому что вам дают незаконные наказы. Незаконные наказы вам дают. И вы А что делать? Ну пойду. А надо же по закону все. Зачем тревожить людей, скажите? Да. До побачения я поехал. Спасибо за внимание. Вважать, что у вас с а вы, например, ну, это ваше личное, а вы, ну, это а ваше личное. Вы, может, в выросшу, а вы еще это личное, Если в Рошуку, решение суду. <соцентричное> суду. Решение суду. Ну, Рошук, Рошук, вы зупинили не мене, авто... да, Автомобили... а автомобиль. Автомобили, Автомобиль есть в Рошуку, нет? Не ну, а номера же есть. У нас же есть номера.

полис. И по номерам же вы можете пробить и, и полис. И... Когда нарушил что-то, тогда все, правильно. При нарушении. При нарушении и страховой, и все, что есть. Правильно. Я не вижу, я не вижу подстав. Не бачу подстав вообще. Никаких. Законных подстав немає. <существует> Просто 14.55. Да, кстати, почитай. По, я уже почитал. На въезд и выезд, да. Где э, ведутся э, боевые идеи. На въезд или выезд. И там проверять надо, э, это ж когда то было, ну, и на э, и так дальше. Где а ведутся а вы, боевые идеи. На, на въезд или выезд. А мы куда въезжаем или выезжаем? Вы сейчас въезжаете. Вниз. Куда? Стоп, не стоп, не стоп, не стоп. Так боевики. Где ведутся? По всей Украине. По, по, всей, по всей Украине. На жаль. на жаль. У нас больше, у вас меньше. А у нас больше. А у нас там тяжело. Так что, мы еще как-то выживаем. Вы же видите, какие у меня номера. Номера какие, видите у меня? Сейчас раздемся, ему не нравится. Давайте документы тебе посвящаем вашу услугу, чтобы я знала, знаю, давай звертаться. Водить. <с force noise> я для вас водить. На что мое имя вам скажет? Ну, это Мы же не знакомимся, нет? А не ну вот именно. Мы Ну, звертайтесь в до меня. Я же уже я все рассказал. Я же уже все рассказал вам. И вы мне рассказали, да. Ну вы незаконно вы требуете у меня документы. Документы надала, с честны и с наказом. Все, что вы просили, я вам надаю. Теперь пожалуйста, ласка, надайте мне документы які подтвердите вашу особу.